Ассаляму алейкум, дорогие телезрители, мир вам и милости Всевышнего. Хвала Всевышнему Господу всех миров. Воистину Он и властелин всего, Он властелин судного дня. Почему мы говорим о судном дне? Потому что кто властелин судного дня, Он властелин всего. И мы верим, что есть воскрешение мертвых и есть судный день. А судный день в руках Всевышнего, то есть Он именно один, единственный властелин этого дня. И каждый получит то, что он заслужил, потому что то, что мы приобретаем при этой жизни, и мы предупреждены о том, что грех и что дозволено делать, и что обязаны делать, то будет торжествовать и справедливость тогда. Но мы все равно просим у Всевышнего особую милость и прощение грехов, потому что мы люди слабые, бывают у нас ошибки. И мы просим у Всевышнего такое прощение грехов ради святых людей, ради пророков и посланников. Прошу у Аллаха особое величие и благословение пророку Мухаммаду и всем его братьям, пророкам и посланникам. Поистину, их путь один. Этот путь для спасения человечества. Это путь добра, это путь мира, это путь справедливости. Желаю вам быть на этом пути всегда. Дорогие, отмечаем особое событие рождения пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, и вас поздравляю с этим событием. Когда мы отмечаем событие рождения пророка, то и одновременно мы радуемся, что были предыдущие пророки и посланники, потому что именно он учил нас, что был пророк Моисей, был пророк Иисус, был пророк Авраам, был пророк Давид, Соломон, были многие пророки. И мы, как мусульмане, обязаны не только признать их, но должны любить их лучше, чем сами себя любим. Дорогие, что можем делать тогда, когда есть такое важное событие? Лучше всего набирать знания из того, что учил сам пророк. Если кого-то любишь, то вспоминай его. Если любишь его, то иди по его пути. А как можно идти по его пути, если не будем знать, что нас учил? Он учил о том, что бывает нововведение, одобренное шариатом, и бывает нововведение, не одобренное шариатом. Я всегда буду напоминать об этом, потому что сектанты используют данное слово «бид'ат», чтобы обвинять мусульман в заблуждении. И говорят, что пророк сам говорил, всякий бид'ат – это есть заблуждение. Мы уже поняли, что нововведение или новшество, то есть бид'ат, бывает не только в одном виде, то есть только в плохом качестве и в плохом понятии. Новшество бывает разное. Что можем говорить насчет такого новшества, что на месте того, чтобы брать листы Корана, то есть экземпляр Корана, где собраны все аяты, все суры, от первой суры Корана до самого последнего. То во время пророка не было такой книги собранной. А что говорит? Это заблуждение. Тогда, когда написали мусульмане аяты Корана, то арабские буквы были использованы без точек вообще. У нас есть разные буквы Корана. Если смотреть без точек, то не поймете, что за буква. Потому что если буква «Б» – это как черточка и точка снизу. «Е» – это две точки снизу. А «Н», «Нун» – это черточка, но точка сверху. «Т» – это черточка, но две точки сверху. А «С» – это такая же черточка, но три точки сверху. А если написана такая буква без точек, кто смог бы читать? Особенно в наше время, когда сами арабы, плохо некоторые из них,
говорят по-арабски и читают тоже плохо, к сожалению. А один из теологов ислама ввел такое новшество и поставил точки, и отличал Б, Т, Ц, Н, Е, отличал их. Тоже есть и другие буквы. Х, Х, Дж, то они пишутся одинаково, только отличается точка в середине или точка над буквой или без точки. И так далее. То представьте, без этих точек, кто смог в наше время читать Коран. Это новшество одобрено шариатом. Дорогие телезрители, насчет слова «бид'ат» хочу говорить о том, что во время пророка и после пророка, во время Абу Бакра Сиддика, первого правителя, и во время первого человека, мужчина, который принял ислам от самого пророка, это Абу Бакр Сиддик, то мусульмане во время Рамадана выполняли намаз таравих, но каждый отдельно выполнил данный намаз. А во время халиф Умар ибн аль-Хаттаб, то когда видели, что каждый отдельно делает этот намаз таравих, это не обязательный намаз. И выполняется только во время Рамадана после последнего ночного намаза, иша. То он сказал, давайте, чтобы коллективно выполняли данный намаз. И на следующий день он, когда пришел и видели, что они коллективно выполняют этот намаз, таравих, то он сказал, «Ни'матуль бид'a хадихи». Он использовал слово «бид'a» и сказал «ни'ма», то есть благое новшество, вот то, что он именно требовал. Значит, сподвижники пророка, разве, если видели что-то не то и не одобрено шариатом, то молчали бы? Нет. Они бы не молчали, даже если это правитель. Потому что это правитель сам однажды выступал перед мусульманами и сказал, если обнаруживаете, что у меня было нарушение, как бы поступили бы? То они сразу сказали ему одним словом, то указали на то, что исправить его, не оставить это без ответа. То он обрадовался, что они такие мусульмане. Вот так. Значит, бид'ат, мы говорили, бывает одобрено шариатом, и бывает бид'ат не одобрено шариатом. Я хочу говорить о том, что теологи ислама насчет нововведений и новшества говорили, что бывает, что новшество, но обязательное, надо делать и выполнять. Бывает новшество, что желаемое и желательно делать, но не обязательно. Бывает новшество, хочешь делать, хочешь не делать. И бывает новшество, что нежелательно делать. И бывает новшество, которое нельзя делать. Значит, мы поняли, что нововведение и новшество – это не одно. Кто сейчас может запрещать нам читать Коран через телефон? Мобильный телефон у каждого есть. Открывает на приложение, где Коран, и смотрит на текст Корана. Разве это было во время пророка? Кто может говорить это заблуждение? Нельзя говорить это заблуждение. А раньше, во время пророка и во первое время сподвижников, не было грамматики арабского языка. А это произошло позже. Арабы говорили свободно, чисто на арабском, и не нуждались, чтобы были конкретные правила, и через учителя изучали эти правила. Дети с детства, они знали, как надо говорить, и все чисто говорили по-арабски. А когда ислам распространялся, и многие народы приняли ислам, и было смешение разных культур, то были теологи, не арабы, которые видели, что надо вести такие уроки, и сочиняли свои учения и сочинения, как изучать грамматику арабского языка.
то представьте, без этой грамматики сейчас кто может читать изречения пророка, или читает Коран, или понимает, как нужно растолковать Коран, или читает то, что растолковали и поняли конкретно и верно и правильно. То вот это значит, кто хочет изучать Коран, обязан знать грамматику арабского языка. И не только грамматику. Есть там уже разные разделы наук. Представьте, если нет такой науки, как мусталах аль-хадис, то есть наука, которая определяет терминологию, степени передачи хадиса, то можем разобраться, какой хадис достоверный, какой хадис недостоверный. Итак, о многих вопросах. Представьте, если нет школ, нет учебного заведения, это новшество или не новшество? Это новшество. И когда дают один уровень образования, потом другой уровень образования, или построение школы, это новшество, не было раньше. Больниц не было раньше. А что говорит? Нельзя делать. И так далее, и так далее. То мы поняли, что есть разные виды новшества. Я могу еще много чего говорить, но сейчас обратили внимание на то, что бывает новшества обязательные. Это те, без которых мы не можем понимать хорошо свою религию, или изучать свою религию, или защищать свою религию. Дорогие, набирайте знаний ислама, изучайте, что говорили достоверные теологи ислама. Интернет и сайты и так далее – это не источник набора верных знаний. Бывает даже и хороший человек, и пишет что-то в интернете, но ошибается при наборе. Или бывают какие-то извне вмешательства и изменения самого текста. Передача знаний из уст в уста. И желаю вам то, что себе желаю из добра. Желаю доброго конца. Вассаляму алейкум ва рахматуллах.